Многоцветие севера. Концертная программа, венчающая творчество Виктора Морозова, состоялась на сцене Коми Республиканской филармонии. В этом году заслуженному деятелю искусств России, а также главному руководителю государственного ансамбля «Асия Кыа» исполнилось бы 80 лет. О ретроспективе творчества на театральных подмостках Анастасия Тюрнина. Личные вещи, фотографии Виктора Морозова, первые народные инструменты ансамбля «Асия Кыа» и этот единственный портрет Виктора Петровича в исполнении Рема Ермолина. Его хранят в Национальной галерее Коми и лишь к этому событию показывают зрителю. Среди них почетные гости праздника. Галина Истомина 41 год проработала главным хормейстером «Асия Кыа» и бок о бок с человеком-оркестром. Я работала с ним дружно. Он очень талантливый. Он писал утром, приходил новую партитуру, хоровую давал, а у него была только оркестровая. И он выпишет и говорит утром, а через какое-то время приходит и говорит: «Галя, это не в том темпе. Вы медленно». Я говорю: «Да, коми-текст у нас так и выучивается. А нужно в этом темпе». Я говорю: «В этом темпе первый урок не пойдет». Буквально несколько минут осталось до начала программы. Зрители проходят в зал, все с нетерпением ждут грандиозное шоу. И вот-вот оно начнется. Многоцветие севера. Программу открывает фильм телеканала «Юрган» «Таежная сказка» Виктора Морозова. Он основан на архивных материалах и рассказывает жизненный и творческий путь деятеля искусств. Его называли по имени-отчеству или просто Морозов. Все знали, что он сибиряк, но здесь, в республике, считали своим. И фамилия, и внешность, а главное – глубокое понимание коми-культуры. Морозов даже родился не просто в Томской области, а в ее Зырянском районе. Артист балета государственного ансамбля «Асия Кыа» Евгений Жильцов играет Виктора Морозова. На сцене главные моменты его творческого пути. Театральные сцены сменяют хороводы ярких музыкальных картин, которые представляют Северный край во всей его красе. И первым делом звучит легендарная «Марья Муль». В 1974 году, после окончания хорового отделения Новосибирской консерватории, Виктор Морозов был назначен художественным руководителем государственного ансамбля песни и танца Коми АССР. А в 1978-м коллектив признали лучшим в стране. Он стал лауреатом первой степени всесоюзного конкурса профессиональных народных ансамблей в Москве. Тогда Морозов, вдохновившийся Коми-песней, дает коллективу название «Асия Кыа» – «Утренняя звезда». И не поладив с руководством республики, покидает ее. Возвращается в полюбившийся край через 10 лет и продолжает дело всей своей жизни. Виктор Петрович – один из выдающихся художественных руководителей в истории государственного ансамбля песни и танца Республики Коми «Асия Кыа». Он сделал ансамбль узнаваемым и любимым не только в республике, но и далеко за ее пределами. Виктор Петрович родился в Томской области, но, приехав в республику, в Сыктывкар, беззаветно и страстно полюбил культуру коми-народа. Талантливый реформатор, он умело объединил национальные традиции и современные сценические формы. Пожалуй, самый трогательный момент программы – история любви Виктора Морозова и ее супруги Неллы Константиновны. Они вместе прошли большой путь в жизни и в ансамбле. При Морозове балет запел, хор начал танцевать. Он создал оркестр и хоровую студию и даже выбил ставку преподавателя коми-языка. Концерты, спектакль и музыкальный спектакль для народных коллективов стали новыми жанрами в России. А таланты искали по всем уголкам Коми. Я его в молодости немного побаивался, но он обнял меня и говорит: «У тебя все впереди».
Сейчас понимаю, это как пророчество. После его слов я стал организовывать концерты, большие праздники. Есть выражение «учитель, повторись в ученике». Думаю, я взял для себя многое от него. Его почерк. Немного стесняюсь, но скажу, меня взрастил Виктор Петрович. В 2005 году государственному ансамблю «Асякыа» было присвоено имя Виктора Морозова. Программу «Многоцветие Севера» новатор ставил в 99-м. Ее отрывки тоже на сцене. И в каждом новом номере есть почерк гениального худрука Асякыа. Его любовь к коми-краю. Анастасия Тюрина, Олег Юшков, телеканал «Юрган».